Всем привет! С вами снова я, Мистер Наруто. И сегодня мы будем делать фокус, который называется шар сквозь шею. Итак, нам, нам понадобится шарф и только ваша шея. И так поступим. Вот такой вот фокус. Вот. Видите, я его почти что завязал, похоже. Вот. И вытащил сквозь шею прямо. И для его секрета нам надо обычный шарф. И все. Надеваем его так Вот правая сторона должна быть короче, а левая чуть-чуть длиннее. Правой рукой берем левую сторону, а левой правую. Теперь делаем вот такой треугольник. Вот такой. Вот получается так. Вот так. Вот. Теперь берем где короче и надеваем на шею прям. Потом берем вот эти два конца и тянем их. Вот весь секрет. И ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока-пока.